Привет тебе, зритель, ты на канале SKUReview. И сегодня я расскажу тебе о клавиатуре MotoSpeed CK101. Производится эта штука в Китае, куплена она была там же, в магазине Gearbest, почти за $40. Да, клавиатура не дешевая, поэтому сразу объясню, почему была выбрана именно она, а не какой-то альтернативный вариант. Во-первых, данная модель построена на отличных свитчах Altemu. Свитчи в данном случае это такие механические кнопки, которые располагаются под клавишами. Давай я сразу покажу, как они выглядят. Обрати внимание, насколько просто снимаются клавиши. Это очень хорошо. Вот такие вот штуки, вот такие вот кнопки и называются свитчами. Механические свитчи гораздо надежнее и приятнее в работе, чем резиномембранные переключатели, которые чаще всего используются в дешевых клавиатурах. Наиболее известным и популярным производителем механических клавиатур на свитчах считается компания Cherry. От личного общения с ее продукцией я, признаюсь, в полном восторге. Моя первая в жизни клавиатура была именно от Cherry, и проработала она целых, как ты думаешь, сколько? Поставь видео на паузу и напиши свой вариант в комментариях под этим роликом. Написал? Тогда продолжаем. Клавиатуру Cherry проработала у меня аж целых 18 лет. И заменил я ее только потому, что разъем этой клавиатуры уже устарел и не поддерживался материнскими платами. Сама клава оставалась полностью рабочей. Ну еще белый пластик на ней пожелтел от времени, это тоже сыграло. Возвращаемся к MotoSpeed CK101. В ней, как я уже сказал ранее, использованы свитчи Altemu, которые считаются дешевыми аналогами волшебных свитчей от Cherry. И это очень круто. Клавиатуру Cherry я купить себе не могу, меня душит жаба, поскольку стоят такие клавы очень дорого, а героиню обзора на пробу взял без особых раздумий за гораздо меньшие деньги. Подробно о преимуществах механических клавиатур над резиномембранными рассказывать не буду, словами этого не передать, здесь нужно либо верить, либо пробовать лично. Я попробовал и остался довольным. Переходим ко второму пункту, повлиявшему на мой выбор. Клавиатура MotoSpeed CK101 светодиодная. В данном случае это значит, что под каждой клавишей здесь установлен RGB светодиод, который во время работы клавы способен светить одним из почти 17 миллионов цветов. Круто? Конечно, круто. Цвета переливаются, пульсируют, пробегают волнами. Все это я еще покажу, а пока бросим беглый взгляд на упаковку и комплектацию. Коробка выглядит недостаточно модно, производитель явно не в тренде. Сейчас у китайцев принято делать простую упаковку со строгой одноцветной полиграфией, а здесь все вот такое вот пестрое. Хотя в данном случае производителя понять можно. Без полноцветной печати показать одну из главных особенностей такого товара было бы невозможно. В коробке находим гарантийный талон, инструкцию по эксплуатации на нескольких языках, отвратительный дубовый micro-USB кабель, провод у него просто ужасный, прямая дорога ему в помойку. И вот такую вот интересную штуку. Как ты думаешь, что это такое? Снова ставь видео на паузу и напиши о своих догадках в комментариях под этим роликом. Написал? Продолжаем. Это инструмент для снятия клавиш. Вот так вот все просто. А теперь, друг мой, грустная история. Когда клавиатура MotoSpeed CK101 ко мне приехала, я ее распаковал, подключил к компьютеру, поигрался с режимами подсветки, убедился, что все клавиши работают, все отключил и запаковал как было. На следующий день я взял эту клавиатуру с собой на работу с намерением попользоваться ею дней 5, а уже после этого приступить к написанию текстового обзора для сайта skureview.com и съемкам видеообзора для данного канала. Однако вначале меня ждало испытание. Когда я подключил MotoSpeed CK101 к компьютеру, она не заработала. Светодиоды не горели, на нажатие клавиш компьютер никак не реагировал. Вначале я подумал, что дубовый комплектный кабель где-то переломился, поэтому я взял заведомо рабочий micro-USB провод и организовал подключение по нему. Ничего не изменилось, клавиатура все так же не подавала признаков жизни. Я снова вынул кабель из героини обзора и обнаружил, что вышел он вместе с micro-USB гнездом. То есть оно просто отвалилось от платы устройства. Пришлось клавиатуру разбирать. Оказалось, что собрана она на 13 саморезах, которые скрепляют вместе верхнюю металлическую плиту и пластиковое основание. Плита вообще служит основой конструкции. На ней держатся свитчи, плата, она придает веса и приятной монолитности всему устройству. Вначале я собирался припаять разъем обратно.
Но когда героиня обзора оказалась скрытой, нашелся вариант попроще. Похоже, что в Motospeed CK101 устанавливается универсальная плата, которая используется в нескольких моделях, в том числе и в тех, где кабель не отделяется, а припаян изнутри. На плате обнаружилась подготовленная площадка с подписанными лужеными контактами. К ней я и припаялся. Клавиатура заработала как прежде. Теперь будем ускоряться и пробежимся по прочим минусам, плюсам и особенностям устройства. Вы уже, наверное, заметили, что Motospeed CK101 имеет меньшее количество клавиш, чем типовая клавиатура. Вот здесь отсутствует целый блок, в котором обычно располагаются дублирующие клавиши. То есть все они есть на основной части клавиатуры. Этот блок лично я не использую никогда, поэтому считаю названный момент не минусом, а особенностью. Второй особенностью клавиатуры является отсутствие на клавиатуре, скажем так, русских букв. Это тоже не проблема, уже лет 10 в любом компьютерном магазине, а уж у китайцев и тем более, продаются наклейки с кириллицей. Стоят они дешево, наклеиваются легко, а стирать их ты просто замучаешься. Помимо названных выше, у моего экземпляра клавиатуры Motospeed CK есть еще один настоящий минус. На столе она стоит не горизонтально, правый верхний угол повисает в воздухе. Понятно, что при работе в этой области клавиатура проваливается и стучит по столу. Вот таким вот образом. Придется подклеивать что-то для выравнивания. В остальном проблем нет и идут сплошные плюсы. Помимо названных в начале шикарных свечей и цветной светодиодной подсветки, рассказ о которой я оставил на финал обзора, есть еще кое-что помельче. Например, цилиндрическое утолщение корпуса, вот такое вот, благодаря которому клавиатура встает на стол под небольшим углом к пользователю, отчего работать на ней становится комфортнее. На 2 из 4 точек опоры, которые можно видеть вот здесь, вот таким образом они выглядят, наклеены резиновые ножки. Эти резиновые ножки предотвращают скольжение клавиатуры по столу в момент написания гневного комментария под моим видео. Вроде штука простая, но многие производители ее почему-то не реализуют. Очень понравилось то, что клавиши здесь располагаются не в углублениях, как это обычно делают на других клавиатурах, а возвышаются над поверхностью лицевой грани. Вот сейчас это очень хорошо видно. Как мне кажется, это существенно облегчает чистку. Из типовой клавиатуры вытряхнуть крошки от бутерброда бывает очень сложно, а здесь достаточно перевернуть Motospeed CK101 на бок, или вот таким вот образом, и весь мусор из-под клавиш вываливается сам. Только в особенно запущенных случаях придется еще и слегка дунуть, но это совсем не сложно. Все, не буду тебя больше томить и приступаю к демонстрации подсветки и немного о ней расскажу. Режимов огромное количество, переключаются они просто, а выглядят эффектно. Делятся режимы на два типа, есть декоративные, а есть чисто прикладные. Первые характеризуются радостными цветовыми переливами и миганиями, а вторые подсветкой только определенных групп клавиш. Это пригодится, например, в играх или в каких-то серьезных приложениях. Можно пользоваться не только заводскими предустановками, которые разрешено модифицировать, но и создавать свои собственные самостоятельно. Доступен выбор клавиш, цвета и интенсивности подсветки. Важно, что все предустановки создаются в самой клавиатуре без использования каких бы то ни было приложений и в саму клавиатуру записываются. То есть, если ты принесешь Motospeed CK101 к товарищу и подключишь ее к его компьютеру, то сможешь пользоваться ею как дома, оперативно загружая свои пресеты. Подводя итог, скажу, что клавиатура Motospeed CK101 мне очень понравилась, несмотря на все выявленные недостатки. В то же самое время рекомендовать ее к приобретению я не буду. Вдруг ты вырвешь из нее micro-USB гнездо и примешься злиться на меня за то, что я посоветовал тебе эту клаву купить. Хейтеров у меня и без тебя хватает. Кстати, если ты не из их числа, то ставь данному видео лайк. Он поможет мне делать еще больше полезных и интересных роликов, которые ты с удовольствием посмотришь. Motospeed CK101 не отличная, но очень хорошая механическая клавиатура с красивой светодиодной подсветкой. С ней приятно взаимодействовать во время работы или игры. Стоит она не дешево, но оправдывает вложенные в нее деньги, поскольку служит не только инструментом ввода, но и является отличным элементом декора. В темное время суток ее свет наполняет жилище романтикой и уютом. А на этом все, спасибо за внимание, подписывайся на канал, ставь этому видео лайк и не забывай рассказывать о канале друзьям. Еще увидимся!